уважаемые гости, жители села Урми! С Новым годом! С новым 6769 годом, дорогие ассирийцы! Шламалохум Акурая, Акубатан Хатвата, Бне Узени, Ахнан Мухабет Архат Икара, Удиюма, Тихун, Алда Суяха, Узаная, Хабниса, Барухебах от Чуля, Ришат Шитогу, Шава Альта, Шаваго Ишти Уча. Thank you.
мы встречаем Новый год весной, и продолжается он 12 дней. В эти дни на площадях городов, в храмах устраивали чтение поэм, выступления артистов, певцов. На Новый год принято наряжать пальму или другое дерево. Оно символизировало наступление нового времени, нового счастья. Что можно пожелать сегодня ассирийцам? Здоровья, счастья, радости и, конечно же, любви. Хочу, чтобы равнодушных не осталось в зале, чтобы чувства ваши превратились в крик. Уверен, что в каждом сердце будет биться желание того, чтобы сохранить свое. И вот зачем мы сегодня все здесь собрались. В душе моей живет тоска по той неведомой земле, и боль стучится у виска. Я вижу родину во мгле, ее поля, ее сады. В душе моей цветут тот запах хлеба, вкус воды непредсказуемо волнует. Пусть никогда моя нога не вступит в край родной до боли, но память светлая строга, а мой народ простой и вольный. Так дорог и так близок мне. Ассирия, ты так прекрасна, что видишься уж не во мгле, а наяву под солнцем ясно. Душа, лишь ли мы седым в полиненеве руи, страна рассеялась, как дым, но жив народ потомкам Нина, гонимый, гордый, сильный род, покинул кровь, очаг люда, Ашура доблестный народ. Искал в чужих краях приюта. Душа моя, народ, гордись, не забывай своих истоков. Ассирия, так возродись и воссияй звездой Востока. На память для того дана, чтоб помнили, откуда родом, какого древнего народа, истоки наши, времена. И передать, как эстафету, своим потомкам мы должны, чтоб с генами хранили где-то, и чтоб сберечь для них смогли. Я всем скажу, мы ассирийцы, и не устану повторять слова, знакомые до боли. Ассирия, ты наша доля, ты наша родина и мать. Мы помним грозного Саргона колесницы, Семирамиды чудные сады, Ашура глиняных томов страницы и мощь великой древности страны. 3000 годов в изгнании мы провели во мгле, но предки наши помнили предания на древнем ассирийском языке. Мы ассирийцы, и мы гордимся этим. И пусть нас мало, но наступят дни, и Всевышний Бог нас озарит всех светом. Кричит душа и плачет, и страдает, что наша родина исчезла навсегда. Ассирию теперь не каждый знает, а как всем хочется ее тепла.
Хайохон, Хаитон Леспай Сах Салама. Бючули Челькатохон Лагач Наша Лама Рилап Хаз Колай Шулана. Чули Авигонаны Бармияны. Хахамунли, Бельчатлен Эдхадуз Гамзуны. Нуана Суиретен. Шитохон Оя Брыхта. Я витун шла Мы ядче качулю суйрай, ты бхай на дюда дуне. А витун раба басиме, что кай шмыло, что канохон пчена. А это классика. А турай, хунли скуни, суре, риши читоху, гав я брыха. А витун брих, нахам бухупа, хлюбать. Thank you.